Здравствуйте, меня зовут Екатерина Чайковская, я архитектор, создатель таких прекрасных интерьеров. Сегодня хочу рассказать вам про вот этот интерьер. Пойдемте посмотрим, что здесь получилось. Современная гостиная, в принципе, это основное место пребывания, наверное, да, человека, и обычно отображает суть человека, который живет здесь. Вот наш хозяин, человек творческий, поэт, писатель, покровитель искусств. Для него мы хотели сделать интерьер в классическом стиле. Почему в классическом? Потому что классический стиль, большой классический стиль, например, в XIX веке, на что мы ориентировались в этом интерьере, он включал в себя все, и взлет поэзии, живописи, литературы, музыки, архитектуры, конечно, в том числе. И для этого, для хозяина этой квартиры, это, наверное, вот самое главное. И тогда же, в конце XIX века, высокий стиль также не миновал Россию, слава богу, и именно здесь родилось столько прекрасных поэтов, музыкантов, архитекторов, художников. Мы все их любим. Вот. Я очень надеюсь, что будет возрождение культуры именно такое в нашей стране. Вот. И как можем, поддерживаем это, создаем вот такие интерьеры. И тогда же, в XIX веке, одно из явлений культурных это были салоны-гостиные. Гостеприимные хозяева устраивали вечера поэтические, литературные, музыкальные и художественные. И здесь, в этой гостиной, мы хотели и повторили этот же принцип. Наш салон-гостиная – это симметричное пространство. Мы сделали его симметричным, потому что раньше здесь стояла стена и разделяла это пространство на две комнаты. Мы объединили это пространство. У нас 3 прекрасных окна, между окнами 2 зеркала, которые расширяют нашу комнату. Центральный стол, естественно, люстра. Опять же, по центральной оси диван, который уходит тоже на ось через стол в дверь. Хотелось бы назвать это анфиладой, но анфилада заканчивается буквально одной дверью. Вот. Что еще, какие признаки гостиной салона? Это вот, несомненно, рояль. Давайте пройдем к роялю. То есть помимо поэтических вечеров, да, также могут быть музыкальные вечера. Смотрите, какой у нас прекрасный рояль. Он кабинетный, небольшой, вот, но с прекрасным звучанием. Здесь заказчик полностью доверил в наши руки создание этого интерьера. Вот, и мы этому очень рады, потому что при таких обстоятельствах обычно получаются лучшие интерьеры. Если это салон, значит, обычно здесь должно быть большое количество людей. Вот изобилие мебели об этом говорит. То есть здесь может разместиться около 20 человек, что вполне комфортно. Мебель антикварная, в стиле ампир, привезенная из Санкт-Петербурга. Что-то мы нашли в Москве, вот что-то в Финляндии, например, диван прекрасный, ампирный диван. В салонах обычно стояла такая мебель часто. Чем отличается современный диван от дивана в стиле ампир? И, в общем-то, сейчас я вам покажу. Ты когда на него садишься, ты леди. Вот. Как только ты садишься на современный диван, он, конечно, тоже нужен, но это надо делать вторую гостиную, например. Когда садишься на современный диван, и колени у тебя поднимаются выше, ты проваливаешься, эффект совершенно другой уже. То есть в салон должна была прийти дама или джентльмен в соответствующем виде. И он мог сесть на такую мебель и выглядеть также прекрасно. Вот эти стулья, например, это если можно назвать, не знаю, более ранней, наверное, мебель. Вот это, например, николаевский ампир уже, да, с такой резьбой, более полнотелый. Вот этот тоже, это попроще, это более ранние стулья. Наверное, первая треть XIX века. Вот, все это мы с любовью отреставрировали и здесь разместили. Кстати говоря, ткани приехали к нам из Парижа. Лично выбирала, помню сейчас. Около Сакрé-Кёр магазины есть с тканью. Да, выбирали там. Цвета, столярка, лепнина. Это вот все атрибуты именно того стиля. Классический стиль, он предполагает, если мы говорим о культуре, он предполагает обилие живописи, декоративных предметов, красивых ручных каких-то
не только живописи, но и ручных предметов. Например, покажу вам сейчас. Вот замечательная вот эта живопись, которая приехала к нам из Рима. Вот эти вот картины, рамы висят на крючочках. Крючочки лично рисовала и отливала в компании. Если вам интересно, где заказаны какие-то предметы, здесь находящиеся в интерьере, я с радостью отвечу вам в директ. Вот. Живопись. Ну, это, наверное, середина 19 века, не могу сказать точно, покупала заказчикам, очень понравилось это полотно, мы его реставрировали, и что сделали мы, это вот оформили в багет музейный, заказывали тоже специальный музейный багет, как это делается обычно вот для сложных работ музейных, вот мы предпочли это разместить в нашем интерьере. Ну и все остальные известные художники здесь есть. Не знаю, надо ли перечислять, но мне кажется, Хамдамова многие знают. Его знаменитые принчипессы, одна из знаменитых принчипесс нашла тут свое место. У хозяина квартиры множество прекрасных фотографий, связанных с его прекрасной семьей. И вот частично мы хотели их показать в интерьере, придумали такую композицию. Каждую рамочку выискивали на рынках антикварных, не только в Москве и в Европе. В общем, собрался, мне кажется, такой прекрасный пул. Вот. Еще есть один житель прекрасной гостиной — Пушкинский шкаф. Я очень надеюсь, что Александр Сергеевич когда-то держался за него точно так же, как я сейчас. Пушкинский шкаф называется так, потому что в эпоху Александра Сергеевича такая модель шкафа была практически в каждом интерьере, в каждом салоне. В интерьере также есть прекрасный портал, вход в гостиную. Мы здесь решили сделать не двупольные двери, а вот именно такой портал, который соединяет прихожую с гостиной. Вот. Портал я немножко расширила, так как стена узкая, и вот этой красоты и филенок сложно было добиться. Вот, и вы видите, здесь такая раскреповка существует, которая переходит красиво на лепнину на потолке. Вот, и мне кажется, получилось очень хорошо. Портал на оси, на одной, естественно, со столом, с окном, со светильником. То есть вот в классицизме это необходимо, вот эта перекрестность осей, либо же просто прямые оси. Это важно. Гармония и симметрия — это основные принципы классической архитектуры. Человек — симметричное создание, и, конечно, ему комфортнее жить в симметричных интерьерах. Далее, люстра. Это, кстати говоря, наша фабрика русская. Опять, если интересно, обращайтесь к директору, расскажу. Да, здесь мы поддерживаем наш салон лирами, пальметами, вот все тут видно, деталями, характеризующие стиль ампир, венки, геральдика какая-то, вот орлы и так далее. Потому что в переводе ампир — это имперский стиль, стиль империи, высокой империи. Вот, и мы пытаемся здесь это включить. Вообще мой любимый стиль, естественно, русский классицизм, русский ампир. Почему? Потому что это стиль высокой империи, подъема культуры, духовности, хотя многие со мной сейчас не согласятся, но я думаю, что такое количество старцев, как было тогда в России, ну, не знаю, например, старцы Оптиной пустыни. Про живопись. Здесь, помимо всех этих прекрасных картин, существует портрет кисти прекрасного художника Фанвизина. Здесь изображена мама нашего хозяина в молодости. Мы получили этот портрет и оформили его, опять же, в музейном стиле, вот такую прекрасную раму. У нас еще тут стоит замечательный стол, так называемая сороконожка. Это модель даже середины-конца XIX века, а также для гостеприимных хозяев. Сороконожка, почему он так называется? Потому что этот стол раскладывается до 5 метров, насколько я помню. У нас, да, по-моему, там 5 вставок. Если приподнять скатерть и посмотреть, там видно это множество ножек, которые при раздвижении стоят под каждым полотном. Вот. Мы часто собираемся за этим столом, потому что хозяин так полюбил свою квартиру, которую мы ему сделали, и периодически приглашает нас к себе на чай. Мы этому очень рады. Вот. Что у нас еще здесь есть? У нас здесь есть прекрасно оформленные окна текстилем.
бархатом, опять же в стиле той эпохи. Мне кажется, получилось очень хорошо. Пройдемте в жилое помещение нашего хозяина. Оно небольшое, но очень уютное. Диван, спальное место, место уединения. И вот для нашего дорогого хозяина выполнено тоже в классическом стиле, но я бы сказала немного в стиле сталинского ампира, но сюда вписывается вполне хорошо. Ткани привезены из Лондона. Небезызвестный Вилли Моррис нарисовал прекрасные эти рисунки. Сюда очень хорошо сочетание этого прекрасного темно-зеленого цвета и аметистовых оттенков. Замечательно, очень уютно, органично. Вот здесь нашему хозяину, это любимые, кстати, цвета его аметистовые, здесь нашему хозяину очень комфортно. Вот шкаф, который, кстати говоря, остался из детства нашего дорогого хозяина. Немножко мы его тоже украсили вот этими тканями. Вот он вместительный и замечательный. Дальше мы проходим через жилое помещение в санузел, который совмещен с гардеробной. Получается, у нас здесь вместительный шкаф и раковина. И вот еще один предмет, который остался из детства с нашим хозяином, это зеркало прекрасное. Вот, что у нас тут еще? Вся столярка, кстати говоря. Вот и шкаф, и наличники, и двери, и предметы, кстати говоря, та самая кровать. Сделано все по нашим эскизам, нашими мастерами чудесными, которые помогли нам все это воплотить. Двери сложные, двери мы... Не знаю, почему я здесь начала об этом говорить, но пришла пора, наверное. Двери сложные, тяжелые, толстые, потому что... толстые в толщину, потому что мы их копировали с тех дверей, которые были здесь когда-то давно, опять же, с юности нашего дорогого хозяина. Вот все штапики, профиля и так далее, все вот сделано так, как это было давно-давно в его детстве. Наверное, самое уединенное и приватное место – это вот это. Вот, но не могу его не показать, потому что мы здесь тоже расстарались. Нестандартное решение, унитаз стоит на паркете. Вот, но мне это очень нравится. Опять же, это продолжение того самого классицизма. Я думаю, что так вполне возможно. Красивые кронштейны, вырезанные вручную замечательными мастерами, замечательный унитаз, гравюры, привезенные из Рима. Кстати говоря, да, это я в Риме нашла, по-моему. Именно так. Вот. Ну и сантехника, значит, полотенцесушители, все, что здесь есть, в классическом стиле, бренды английских фабрик. Назовем это прихожей. Она вытянутая, но раньше здесь был узкий длинный коридор, и входы в комнату были через этот коридор, как такие клетушки. Говорила ранее, мы расширили гостиную, убрали стенку и сузили немножко гостиную, расширили вот эту самую прихожую. И теперь это полноценное прекрасное помещение со своими композициями красивыми, также в классическом стиле. Вот с этим прекрасным ампирным зеркалом, с люстрой, бра. Бра из Флоренции приехали. Покупала вместе с теми прекрасными лампами, которые стоят в кабинете, в спальне кабинете. Опять же, наши замечательные крючки сделаны на заказ. Замечательная консоль. Да, и вот это, на мой взгляд, совершенно удивительная, уникальная вещь. Каминные часы, которые сюда замечательно подошли. Вот. У них очень красивый бой. Единственное, сейчас их никто не заводит, забывают, я бы заводила. У них, кстати, маятник с ниточкой. Такая тоже удивительная история. Не простой механизм часовой, а с ниточкой. Вот не будем разворачивать, это все долго, но звон необыкновенной красоты. И опять же лира, и опять же горн, прекрасный дуб геральдический, да, вот обычно в геральдике дубы, венки ампирные, пути, замечательные часы, очень подходят в нашу историю. Вот. И здесь у нас гравюры, замечательные барельефы, оформлены тоже для этого интерьера. На мой взгляд, получилось изумительно, как такая коробочка, в которую вставлен этот медальон. Мне очень нравится. Прям вот, мне все здесь нравится, но вот эти особенно. Дальше наш коридор сужается. Опять же, мы проходим через портал, такой же, как мы делали в гостиную, но он здесь уже, потому что это более второстепенное помещение, и мы проходим в более узкое, уже более узкий коридор, но тоже красиво украшен,
Ну, дальше нас хозяйственные, так сказать, комнаты встречают. Вот. Гостевой санузел, например, ну не то чтобы хозяйственный, но менее парадные. Гостевой санузел, столовая такая более маленькая. Вот, потому что, опять же, когда большое количество людей, мы накрываем в большой гостиной. Когда хозяин один, он обедает в той небольшой прекрасной столовой. И кухня. И находится эта кухня не совсем обычно, как мы привыкли, вот за этими двупольными дверями. Мы хотели создать эффект того, что когда ты заходишь в квартиру и видишь это прекрасное выстроенное помещение, чтобы как будто был эффект того, что там еще что-то есть, такое же грандиозное и прекрасное. Но на самом деле там небольшая кухня, заказчик, еще раз повторяю, готовит немного, вот, и ее вполне достаточно. И из той кухни, которая была раньше, мы сделали столовую, в которой, собственно, происходят основные собрания гостей, приватные такие, вот, где можно попить чай, пообедать и пообщаться. Пойдемте покажу. Столовая небольшая, чудесное сочетание голубого и красного, одно из моих любимых сочетаний. Вот, очень уютная, с диваном, на диване можно отдохнуть, потому что прикладываться, отдохнуть в парадных помещениях. А так после обеда вот хорошо здесь на диванчике можно расположиться. Небольшой столик со стульями, но стулья на самом деле конца 19-го, начала 20 века, они такие уже попроще, как вы видите, но сюда самое оно. Здесь еще немного мы не развесили наши прекрасные работы, вот они стоят на полу здесь, но скоро мы их разместим. Гравюры, картины, красный угол будет, конечно же, с иконами. Вот. Это все мы скоро закончим. Здесь сделали небольшой ремонт, тут кое-что случилось. Телескопическая люстра. Это модерн русский. Это тоже одно из наших, моих любимых направлений в архитектуре, который, к сожалению, после революции не продолжил свое существование практически. Вот. Но какие-то предметы остались. Вот, и я даже, честно говоря, их иногда подкупаю, не знаю даже зачем, не знаю куда, просто потому что люблю. Здесь в полной сохранности весь светильник, это тоже редкость, потому что обычно что-то сломано, лампочка перегорела, надо поменять. Вот плафон замечательный, вот такой с наплывами немножко перламутровый. И вот эти подвесы из бисера, это тоже чудо, что это все сохранилось. Большая редкость. Наша антикварная полочка для красного угла, она должна быть здесь. Вот этот угол сразу преобразится, потому что с иконами все преображается. Надеюсь, мы скоро все это здесь разместим. Диван современный, но он абсолютно подходит в этот стиль, мне очень нравится. Уютные гобеленовые подушки, все это является атмосферным украшением этого интерьера. Диван также удобный, кстати говоря, вот без вот этого, я люблю мягкие диваны, но здесь мы же не можем опять же поставить мягкий диван. Здесь ты можешь сесть и чувствовать себя вполне комфортно. Леди. Кстати, красные туфельки мои очень подходят к этому дивану, вам не кажется? Еще у нас есть тут один жилец, замечательный буфет. Он, кстати говоря, один из первых, который был куплен для этой квартиры. Вот, хорошо здесь он разместился и очень активно используется, чему я очень тоже рада. Здесь все практически помещается, правда сейчас посуды там немного, гостей было какое-то количество, и вся посуда в посудомоечной машине. Наши прекрасные двупольные двери, которые обычно применяются при переходе из одного парадного помещения в другое или в какое-то роскошное помещение просто. Но у нас здесь не парадное помещение. У нас здесь маленькая кухонка с выходом на черную лестницу для прислуги. Когда-то эта лестница служила подъемом для прислуги или спуском. Вот, для того, чтобы обслуживающий персонал, так назовем, не заходил через главный вход вместе с хозяевами квартиры. Вот я иногда захожу отсюда. Вполне. Совсем небольшая, маленькая. Закроем. Но здесь у нас все помещается. Холодильник, плита, духовка, раковина. Все, что нужно для готовки, вполне достаточно. Дорогие друзья, благодарю, что вы были сегодня со мной. Я очень рада была показать вам все эти замечательные интерьеры. Если вы хотите также жить в такой же красоте,
также радоваться жизни, как я, создавая такие интерьеры, я буду очень рада вам помочь в этом.